Со страхом Божиим и верою приступите. Благословен гряды во имя Господне, Бог Господь и явися нам. Участники, молимся, верую в Господи, исповедуя, ко ты си воистину Христос, Сын Бога живаго. Преследуем мир грешных спасти от них же первые, а еще верую, ко сей самое пречистое тело, самая честная кровь твоя. Молюся, убо тебе, помилуй меня, прости мне вся прегрешение мое, вольно и невольно, же словом, я же делом, я же видение и невидение. Исподоби меня осужденно причаститься, причистых твоих таинств, в оставление грехов моих и в жизнь вечную. Аминь. Вечере твоя тайна, не Сыне Божий, причастника мя прими. Небо врагом твоим тайну повем, мило б занять дом яко Иуда. Ну-ка, разбойник, исповедуй тебя, помяни меня, Господи, во царстве твоем. Да не в суд ли в осуждение будет мне причащение, причистые твоих тайн, новое исцеление души и тела. Аминь. Yeah.
достояние Твое. Иди, Дух Святый, сими, прияло Духа Небесного, обретуха веру истинную, небесными Троице поклоняемся, Аку нас спасай. Всегда ныне присно и во веки веков. Господи, освящай на Тебя уповающие, спаси люди Твои, благослови достояние Твое, исполнение церкви Твоя, сохрани святилюбящие благолепие дома Твоего, Ты тех вас прослави божественной силы, не остави нас уповающих на Тебя. Мир, мир, и там даруй церквам Твоим, священникам, всем людям Твоим, яко всякое дань благо и всяк дар совершенства выше, и исходя и Тебе, Отца Свет, во Тебе славу и благодарение и поклонение высылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Уклонись от зла и сотвори благо.
блажені. Очі Господні на праведний, і уши его молитвы, лице же Господне на творящее злое, и же потребите от земли памяти, вас ваше праведнее Господь услышай, и от всех скорби их избави, близ Господь сокрушенным сердцем, и смиренные духом спасет. Многие скорби праведным, и от всех их избавит я Господь, хранит Господь вся кость их, ни единого не сокрушится, смех грешников лютов, и ненавидящие праведного прегрешат, избавит Господь души раб своих. И не прегрешат все уповающие на Него. Благословение Господне на вас, того благодатью и человека любим, всегда, ныне, присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Воскресе из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистая Своей Матери, святых славных и всехвальных апостолов, преподобных богоносных отец наших, иже во святых отца наших, Василия Великого, архиепископа Кесарии Каппадокийские, святых праведных Богу Отец Акиманы и святаго, святителя Григория, архиепископа Вселоницкого, его же и память ныне совершаемый, святых праведных Богу Отец Акиманы и всех святых, помилует и спасет нас, яко благо человека любец. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.